Такой тонировке позавидовал бы, наверное, любой стритрейсер. Но явно она не нужна на стекле, особенно на каминном. Поэтому берем средство Leaky Tower против сажи на каминных стеклах и наносим на дверцу. Дать постоять. Спустя 1 минуту микрофиброй мы стираем сажу. Все, стекло чистенькое. Протрем его еще аккуратненько с этой стороны. И будет красота. Если у вас нет под рукой такого чистящего средства, можно использовать золу. Мокрую тряпку в золу и вытерли стекло. Но может быть момент, что там есть песок и стекло может поцарапаться. С этим не стоит заигрывать.